Жители Венгрии едут в другие страны за более дешевым бензином и дизельным топливом. Причиной этому стали снятие ограничений цен и повышение акцизного налога на горючее. Соответствующее решение приняло правительство в декабре. Теперь водители предпочитают заправляться в соседних странах. В Румынии и Словакии. Там дизельное топливо дешевле на 14 центов за литр. Также чуть ниже цены и на бензин.